Ні для кого не секрет, що комп'ютерні ігри сьогодні тісно увійшли у життя багатьох людей. Для декого кіберсвіт це спосіб зануритися у інший і реальний світ, відключитися від проблем та переживань реальності. Для декого хобі та спосіб розслабитися, а для когось справжнє захоплення справа усього життя. Про кіберспорт в Україні та особливості цього виду діяльності буде розповідати у студії рано вранці організатор змагань з кіберспортом. спорт в Україні Софія Дунаєвська. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Софія, давайте одразу пояснимо телеглядачам, що це за, за термін такий кіберспорт. Киберспорт – это соревнование по компьютерным играм. А если говорить про его походження, то звідки э, цей вид деятельности пришел до нас в Украину? Изначально он пришел с Востока, это Сеул, Корея, когда первые соревнования начали проводиться у нас здесь в Украине, это компания Samsung, она начала устраивать в Сеуле первый мировой чемпионат по компьютерным mm -hmm. играм. А якщо говорити про Україну, то як давно кіберспорт поширений в Україні і чи він є сьогодні популярним? існує уже багато років, тільки зараз він почав набирати обороти уже більш професіональні, коли наша команда представники України почали займати перші місця на мірових турнірах. Ну якщо на вашу думку, то чому саме зараз? Чому, наприклад, не п'ять років тому чи не через ще п'ять? Дело в том, что прогресс сейчас идет семимильными шагами, и сейчас очень многие могут позволить себе э, иметь дома компьютер. Mm -hmm. И один как из видов деятельности для наших малышей, для детей, это естественно компьютерные игры. То есть сейчас наша площадка находится дома, и за детьми нужно. Не смотреть во дворі а вони всі знаходяться у нас рядочком под рукою. Пані Софія, дивіться, ви організатор, і ви жінка? Яка ж яке ж співвідношення? Хто більше займається кіберспортом? Чоловіки чи жінки? Хто більше полюбляє грати? Дело в том, что мужчины больше любят соревновательные какие-то дисциплины, а женщины, они больше любят игры, например, как там огород собирать, mm -hmm. то есть какими-то такими вещами заниматься, как казуальные игры называются. А мужчины любят соревноваться, но, ну, естественно, и они преобладают в киберспорте. Если говорить про прихильность до какого-то конкретного виду этих игр, то какие наиболее популярные? Маю на увазе там стратегии, или какие-то интеллектуальные? Есть очень много э, разновидностей игр, есть э, виды, например, на основе фэнтези, то есть это mm -hmm. сказочные игры. Они имеют э, есть, есть стратегии, например, есть шутеры, то есть стреля, стрелялки. Mm -hmm. Их очень много, но сейчас очень большую популярность э, набирает э, больше стратегии. Потому uh -huh. что они требуют определенного анализа в игре, то есть логика, требуют, лог, логика да, то есть развивать командный дух повышает, то есть это в любом случае командные, командные игры, то есть очень мало осталось дисциплин, которые... Одіночне ні для кого не секрет, що кожен вид спорту, будь-яке заняття, має як плюси і мінуси. Олімпійський спорт, великий спорт він має як позитивні моменти для здоров'я, для психіки людини, так і не дуже, так би мовити. Якщо говорити про кіберспорт, які його переваги і недоліки? Очень часто мені задають этот питання. Як положительні моменти, це перше. настраивает ребенка э, на работу в группе. То есть это некая социальная составляющая. Ты знакомишься к, со своим миром, со своими сверстниками, постоянное общение с ними. Отрицательное, конечно же, это то, что ребенок проводит, сидя за компьютером. Mm -hmm. Но и как любой, любой, любой другой человек, также сидя на работе за компьютером, имеет такую же нагрузку. То есть, в принципе, все идет к тому, что мы будем проводить много времени возле компьютера. Это... Такого а чи немає справа. залежності? Чи не прослідковували ви, що діти, які займа... діти, люди вже дорослі, якщо займаються кіберспортом професійно довгий час, що вони забувають про реальний світ? А ви знаєте, це не залежність. це скоріше люди, які... болеют за свое дело и им действительно нравится это тоже хобби неважно собираешь ты марки играешь в шахматы либо играешь в компьютерные игры разницы здесь нет если тебе это действительно нравится uh -huh. ты уделяешь этому много времени но очень многие родители рассматривают это как болезнь uh -huh. и просто нет момента достаточного контроля то есть я что считаю вы что это больше, батькам я думаю что это больше конечно, так говорить нельзя, но ошибка со стороны родителей. То есть, в принципе, какие-то ограничения жестких не должно быть. То есть всегда должно быть толерантное, лояльное отношение к таким вещам, потому что это все равно неизбежно. Если ребенок будет идти На пірікор радітелям він буде діляти це не важно в комп'ютерному клубі, есть понятно, что дома компьютер не будет доступен, он знайдемо выходы. Ви, як фахівець, пані Софія, що порадили батькам, які бояться, що їх дитина потрапить в реальний світ і залишиться там, буде там сидіти і не зможе вже нормально адаптуватися до реальності? В любом случае нужно развивать ребенка разносторонне, uh -huh. то есть с, совмещать спорт и различные вещи. Дело в том, что все образование, которое будет в дальнейшем, оно будет все компьютеризировано, и дети в любом случае будут использовать компьютеры. Главное, чтобы ребенок занимался спортом и имел какие-то другие хобби. Кроме да, всего. кроме компьютерных игр, например, и, конечно же, лимитировать время, которое он проводит за компьютером. То есть, например, там сделал уроки, он имеет свободное время, которое может использовать так, как он хочет. Но, естественно, с физической активностью это все совмещается. Если говорить про дорослую людину, для которой киберспорт это не только занятие, а это справа всего жизни. То у нас это в идеальности, есть прибутковым в бизнесовом плане. Дело в том, что Наша компания занимается организацией э, компьютерных игр, и я прекрасно вижу те призовые фонды, которые у нас идут. Иде... И нас еще также поддерживает государство. Вот недавно мы провели при поддержке держ... Державной администрации и mm -hmm. Министерства молодежи и спорта. Если говорить о призовых фондах, сейчас это очень большие деньги, то есть это начиная там какой-то средний, это 20 тысяч долларов, и заканчивая самый крупный турнир у нас был, это миллион долларов, и наша украинская команда победила в этом турнире и Нормально. забрала, забрала призовой фонд. То есть ребята сейчас уже могут себе обеспечить, я думаю, что не, не каждый человек может позволить себе там заработать за свою жизнь такую сумму денег. Зрозуміло. А якщо говорити де займатися, де навчатися, це можливо дома в таких домашніх умовах, чи потрібно відвідувати якісь курси, якесь навчання? Пока... Киберспорт не имеет э, структуры и спортивные составляющие именно оформлены государственно э, и не имеет статуса спорта, даже не олимпийского. Uh -huh. Но все к этому идет, то есть будет распределение, будут формироваться какие-либо школы. Пока это все на уровне, мы организовываем соревнования среди школьников, среди студентов, то есть это не касается рабочего времени, учебного времени. Они приходят, также там формируют свои команды и учатся на примерах, например например, на примерах интернета, uh -huh. то есть на примерах нашей команды победителей. То есть они смотрят определенные записи, они их, они их анализируют, они э, смотрят, читают литературу в интернете, как это делать правильно. Есть определенные тренировки, как повышать, например, там, свое мастерство. То есть, в принципе, сейчас все, э, все, что, все для того, чтобы научиться играть, например, Там, в там, шутер, нужно это знайти в інтернеті і перечитати. Так, але відомий той факт, що в інтернеті чимало аферистів. Як убезпечити себе від того, щоб. Ну, наприклад, якщо я хочу займатися, наприклад, кіберспортом, як мені знайти те, що треба, того, що треба організатора, на що мені треба звертати увагу? Діло в тому, що зараз. дисциплины, которые есть в киберспорте, mm -hmm. они более или менее определены, и mm -hmm. они определяются организаторами тех стран, где проходят самые крупные соревнования. Законодателями э, моды, как у нас в киберспортивном мире, в основном являются это крупные турниры, но мы уже выходим на такой уровень, что можем сами устанавливать определенные виды по количеству людей, которые в него играют. То есть есть игры, которые э, не требуют никаких вложений, никаким образом в них вас там не обманут, ничего не сделают. То есть вы можете зайти на сайт, например, ввести там в интернете киберспорт, посмотреть основные ресурсы интернет-сайта, где проходят турниры в онлайне, и можете зарегистрироваться. На сегодняшний день в Украине какие змагания проходят, какие конкурсы? Сейчас проходит э, очень много турниров например, при поддержке крупных корпораций, которые производят комплектующие, и, например, от компании Asus, Intel, у нас был Intel Challenge, соревнования, которые имели квартальный период, то есть с большим призовым фондом, там, в четырех дисциплинах. Также Asus Open, тоже турнир, ну, я вынуждена о ней говорить, я понимаю, что... Если а, mm -hmm. говорить про то, що, чтобы, например, дістати заявку? Це дуже складно чи не? На участь? Нет, соревнования сейчас, мы запустили, например, новый проект, который в принципе, называется... может. Да, новый проект называется там StarLadder, и в нем есть четкое распределение на аматорскую серию, на полупрофессиональную серию, на профессиональную и на звезд. То есть, естественно, есть разделение призового фонда. То есть, аматорская серия Uh -huh. Менше і у зв'язку великий призовий фонд і фінали проходять в кіберспорт-арені в форматі телешоу, тобто записи, трансляції онлайн трансляції в інтернет. Ви можете посмотрети на сорівнування. Якщо говорити про майбутнє, чи є у кіберспорту майбутнє, чи буде життя цей вид діяльності, на вашу думку? І в що він може трансформуватися? Звісно, він буде життя і скоріше він якісь форми спорту. Uh -huh. с определенным регламентом, с определенными правилами, то есть с дисциплинами. Ну, естественно, очень много поклонников, очень много людей, которые играют в игры и играют не, не только просто так, для удовольствия, а которые действительно зарабатывают ну, там, деньги и увлекаются. Это очередное хобби, и из-за того, что наше время все уходит в интернет, все уходит в компьютер, это неизбежно. Разумела. Надзвичайно цікаво з вами вести розмову, пані Софія. Але на жаль наш ефірний час обмежений, тому давайте на останок, на останок поважання та дякую Я вам желаю хорошего настроения, чтобы вы всегда имели свое любимое дело, хобби и получали от этого удовольствие. Щиро дякуємо, пані Софії, що завітали до нас. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні у студії рано вранці була Софія Дунаєвська, організатор змагань з кіберспорту в Україні. Вам, шановні, я бажаю гарного дня, доброго настрою і залишайтеся з нами, адже попереду у нас багато цікавого.